саду росла одна особа. Сорвать ее никто не мог. Колючая, да в 100 иголок рискнула вырасти чуток. Рискуя, значит, все старалась, над всеми возвышаться, чтоб, сказал ей кто-то, ну не надо. Она им: закрой свой рот. Недели быстро пролетели. Бурьяном клумба заросла. Садовник чистку вдруг затеял. Увидел розу, что росла, что возвышалась над всей клумбой, гордясь своей красотой, и он подумал, будет лучше, чтобы я забрал ее с собой. Тут розе стало очень плохо, секатор в метре проблестел, и заодно всего движения настиг ее судьбы удел. Жене отнес он сей подарок, садовник вазу заполнял, всей сути той, не понимая, что жизнь розу оборвал.